Щотижнева оперативна нарада при міському голові, що відбулась у понеділок 6 липня, розпочалась із приємної новини. З 1 по 4 липня цього року в місті Кривий рік відбувався п'ятий всеукраїнський фестиваль Червона калина. В даному фестивалі взяли участь близько 200 учасників з усієї України. Це і місто Київ, Київська область, Черкаси, Чернігів, Херсонська область. Даний фестиваль був представлений і містом Жовті Води це два наших колектива. Перший колектив фольклорний народний ансамбль знахідка Будинку культури родина. Колектив отримав диплом учасника, а також при нього відзняли репортаж в програмі Folk Мюзик. Крім цього, нагороджується, наш хор «Веселка» отримав гран-при. Даного фестивалю. Тож для нагородження я запрошую керівника Михайлюк Тетяну Васильівну. Е, ну ми Тетяну Михайлюк знаємо не перший день, скажімо так. Е, даний чоловік руководить колективом в течение 15 літрі, сіні пам'ять не зміняє, значить, руководіть хорошо, достойно і хор веселка. Це, скажем так, наша ізюминка міста Жовті Води. Так що скажімо, побажаємо. Хору веселка в ліцею ководітеля Тетяни, значить, тобто, Михилюк, і ще з п'ять більших, більших, більших досягнень в цій області. Це нагорода, не тільки хора веселка. Це нагорода всього міста Жовті Води. Ми представляли наше місто козацької слави. І це було дуже почесно. Ми дуже старалися, щоб ми якомога краще виступили. І е, перш за все ми вдячні е, нашому е, комбінату, Східному верніше, збагачувальному комбінату е, Олександру Геннадійовичу, е, Центру народної творчості, культури та дозвілля Леоніду Миколаївичу Козішкурту за те, що вони нас підтримали і морально, і матеріально. Дали змогу відвідати цей фестиваль. Ну і ще е е, небольшая інформація. Значить, 5 июля 2015 року в Франкфурті на Майні пройшов чемпіонат світу по триатлону під названием Aeroman. – «Железний чоловік». Що входило значить, в дисципліни даного значить, соревновання? плавание 3,8 км, велопробег 180 км, бег 42 км. На соревнования зарегистрировалось 3000 человек участников. Значит, от желтых вод значит, участвовало 2 человека. Вы знаете, это Николай Владимир значит, и Кузьминский Андрей. Значит, наши ребята прошли всю дистанцию до конца, то есть много участников не финишировало, наши прошли все до конца. Ну вот ориентировочно результаты Николаева 10 часов 8 минут и он занял 163 место. Ориентировочный результат Кузьминского 10 часов 11 минут, он занял 167 место. Это при том, что где-то, скажем так, полторы тысячи участников финишировало. Это результат очень хороший. Значит, и получили звание «Железный человек». Значит, я к чему то еще объявляю то, что подробную информацию мы с вами будем знать, когда ребята вернутся с соревнований, потому что буквально вчера соревнования были. Но сегодня у Николаева день рождения. Так что, в принципе, Николаев сам себе сделал подарок на день рождения. Мы единственное, так сказать, можем присоединиться к этому, поздравить Николаева с днем рождения, пожелать здоровья, удачи в спорте и всего самого лучшего. Ну и поздравить наших двух желтоводских ребят, Николаева и Кузьминского еще раз, с тем, что, они так сказать, дошли к финисной точке и завоевали довольно-таки неплохие места, если судить по количеству участников. Так что спасибо им за это. Ну, я думаю, ребята приедут, и мы с вами с ними пообщаемся на эту тему. Так, а теперь э, к делам обыденным и насущным Значит, Горбунов Александр Владимирович, э, заступник начальника милиции, пожалуйста. В период с 30.06 по 06.07 до единого учета зарегистрировано 163 заявления и сообщений граждан о совершении уголовных и административных правонарушений. Это кражи 12, мошенничество. Я уже, я не знаю, как уже как каждую неделю, каждый понедельник я гражданам города Желтых Вод объясняю, что не надо называть свои коды, карточек. Сейчас на данный момент, еще раз повторюсь, снимают денежку без карточек, зная только код и мобильный телефон. Это ничего не означает. Я еще раз обращаюсь. Были два мошенничества, сняли, позвонили, представились с банком, сотрудниками банка сказали, назовите код, мы вам там денежку прибавим, трошки спишем ваш долг. Ну и понятно, люди сразу называют свой пароль, а потом считают только смс, как снимаются денежки с их карточки. И обращаются потом в Желтоводский городской отдел и говорят, помогите. грабеж был совершен один, это 1.07. 20.06 .20 тоже был совершен грабеж. На данный момент лицо установлено, которое совершило, терроризировало рано утром наших граждан. Сейчас решается вопрос об избирании меры пресечения, содержания под стражей. Я думаю, утром хотя бы терроризировать не будет. Интересное повреждение одно зарегистрировано, незаконное завладение мопедом одно, внезапная смерть 10, семейные скандалы 4, мелкое хулианство 4, мелкая кража 14, другие события 70, и ночью злоумышленники вырвали там батарею отопления в подъезде, да, вода потекла, ну батарею они не успели вынести ну, злоумышленники, как бы она осталась в подъезде, они, в принципе, скунули в воде, да. Вот как жителям в данном случае реагируют? Могут сразу обращаться, зарегистрируются заявления, и мы потом устанавливаем право властника, и дальше идет разбирательство. Тут, можно, конечно, можно написать заявление, сообщить, мы потом в ЖРЭУ ЖЭО сразу до нас обратится по такому же вопросу, напишет отношения или заявление. То есть пошло бы росту батареи, пошло бы опять значит, крышек люков. То есть обратить внимание на это, а это, я так думаю, взаимосвязано с тем, что, насколько у меня информация есть, значит, на Южном радиозаводе, в цехе номер 27, а это, значит, автобаза, так? значит, существует некий пункт приема металлолома. Туда граждане, те, которые употребляют дозы, собирают, носят металлолом. Естественно, сказать, за сдачу металлолома они получают дозу. А после этого они еще идут через сады, это самое, которые в сторону, допустим, РМЦ, там есть сады, Южного радиозавода, там, что, что там садовое общество, не знаю. Кроме того, он еще по пути обносит сады наших граждан, ну и потом благополучно еще умудряются то, что обнесли каким-то образом продать на территории города. То есть вот, вот этот случай прошу отработать. Так и дополнительно еще ко всему, значит, 100 метровка, улица Кропоткина значит, между э, двумя лоточками, те, которые уже у нас должны вот-вот убраться по всем нашим нормам. На той неделе значит, ставится палатка, в палатке торгуется массово фруктами, овощами и так далее и тому подобное. А то, что мы говорили, если бабушка вынесла там какую-то кучку продать, ну пускай продают. Но это, если оптово торгуется, значит, пускай торгует на рынках. Рядом с палаткой пристраивается еще народ, который еще там носками, трусами и всем остальным прочим подторговывает, и получается несанкционирована опять торговля. Uh -huh. То есть я попрошу, там мы вот раз в, это самое, в неделю выходили, значит, надо два, надо три раза в неделю, тем более там если взять стометровку, там рядом находится опорный пункт, то есть обязать ребят, может быть, этих самых участковых, пускай выйдут, прогуляются по на туда-сюда, плюс перед ТАИСом. Значит, рядом там магазин, или лоток такой стоит, колбаска, то же самое, не санкционирован, такую жару, начинают, так сказать, не начинают, торгуют э, молочными продуктами, там сметаной, сыром и т.д. и т.п. То есть, чтобы, не дай бог, сказать, не, не потравили наши граждан. То есть, усильте работу и на следующей оперативке через неделю доложите, хорошо? Хорошо. Все, спасибо. Лена Илья Михайловна, начальник МСЧ-9, пожалуйста. Неделя для медсанчасти была немножко напряженной. Мы проходили аккредитацию, нас аккредитовали, указали на недостатки, есть над чем работать еще, потому что это были разные уровни аккредитации. Но, тем не менее, мы готовы всегда к критике и готовы сами их критиковать, и готовы исправлять то, что может где-то в документах у нас не так. Хотя показатели у нас не такие уж и плохие. Могу сказать, что за неделю у нас не поступил ни один укушенный бродячими собаками. Это у нас первая неделя такая, что... Мы сохраняем ту вакцину, которая есть. Было достаточно много гипертоников, но сейчас погода вот на смену погоды всегда реагируют. И в нейрологическом отделении тоже пошло обострение неврологических больных, три обострения шизофрении. Тоже находится пока в стационаре. Мы их будем переправлять. И у нас на неделе, несмотря на то, что на аккредитации были. Указаны небольшие недостатки по документации, хотя у нас один из лучших врачей, считаю, кабинета довера Маринина, и она... Э Вчера приехала из МОЗа, куда были приглашены всего четыре э, врача кабинета Давира. Это была рабочая встреча в Минздраве по подготовке нового приказа. И Ольга Алексеевна, в общем-то, выступала и участвовала очень активно в подготовке нового приказа по работе кабинетом Давира из Днепропетровской области. Она одна представляла всю Днепропетровскую область вместе со спеццентром. Поэтому готовятся тоже какие-то изменения. Мы тоже хотели открыть пять коек, но видите, с финансированием у нас не получилось пока. Мы работаем в таком же режиме, мы выдали 30% всего зарплаты. И, конечно, это накладывает свой отпечаток на коллектив. Мы не можем дать подработки людям, хотя сейчас началась отпускная пора, и у нас большая проблема, конечно, с кадрами.